Блин, еще один. Ну-ка покажите окуня. Охренеть, 4 щуки и окунь больше всех 4. Ну, Это сколько? Вот он килограмм-то весит, наверное, это где-то полторашку, наверное. да? Офигеть. Мне камера раз в 40 меньше. С термосом его сравнить. Офигеть. Рука, да? Ну. Две руки. Так у меня рука-то. Ну да. Мой рука. Такая рыбалочка в Ершова. А тут копченая. Амуля, щуки. Кушарики. Кушай, копченик. Ломайте шею. Ей. Илюха такую же поймал сейчас. Окуня такого же. Мы отпустили, страшно такого окуня есть. Вдруг листы у него, да? Но жесткие. Мутанты. Килограмм, наверное, 7. Ну все, ништяк. Вот таких еще давайте 7 штук. И каждому нарыло. Сейчас поглажу маленько. Давайте. Поцелуйте ее. Игорь, Как-то гарпун обратно вытащить. Пробуйте подкрутить. 12 часов. Не, сбоку вообще нормально будет, вон туда. А, вот с того боку? Ну, да хоть с этого, разницы нет. За весло вытаскивай. А, сейчас. Ох, нифига себе. Знаете, как надо? Мне кажется, здесь больше сил. Так глаза держи. Как Илюхина нога. Аккуратно. У тебя же есть нож, можно и так? А, нож, давайте ей рубанем голову. И с головой дальше плавайте. Гарпун в голове и ништяк. На брелок. Между головами. Она в воде вообще, наверное, килограмм 20. Да. Давайте я буду вытаскивать. На, держи, снимай. Давайте я вытащу. Выкручивать надо. Выкручивать? А, погоди, она расшиперлится. Вот сейчас пробую. Не сыпь. Почти. Видать, больно. Снимаешь? Ну да, конечно, через глаз там. Думаю, больновато. Так, ладно. Пробовать будешь других это. Видишь, карабина нету. Ты что, в рот ей полез? Да. Ну я вот здесь. Надо с того Ну ты красавчик. Да ударьте ей в голову с ножа, да и все, и она успокоится. Старый киллер. Сейчас, подожди, я вот это не могу проденем. Распихивай пока горком. Туда, внутрь? Ага. Все, я отпустился от это. А с моего ружья этот. Ты что, назад это? Нет, вперед, как она залетала. Все. Все, просовывай. Все, рвануло тебе. Ну, Все, протаскивайте. Вот я же отпустил. давай с тобой. Фига себе она. Опять укусила. Ну это она сейчас сама прям. Сама цепанула? Ага. Опять тронула? Да. Капец, вот ты карму там собирал. Пальцы твои. У меня зубы как бритвы, блин. Вообще. 6 дырок. 6-0, 6-0, 6-0. Покажи сейчас. Раз. Да у меня это не. Кровь долго останавливается, да? Нет обычно. Давай ножом палец отрежь. Давай, выключи. Кровью. Вот она. Если ты этого не сделаешь, Ну круто. Это у нас Олег Гайозович, повелитель щук. У вас... мои молитвы. У него даже в интернете адрес такой. Да? Пишет список, Гайозович.ру.
Ну, покажите, на что поймали. Говоришь-то? У вас водоросли на ушах. Сила, ну давайте. Мы ее сейчас. Так, сейчас. Все взял. Нифига себе, она хозяйская. Алик, ты куда ей? Что-то чистенько. Падают мне эти жабры, ну, острые. Ложи камеру, Димка. Да не, так, не первый раз. Не вернулась. Вытащил? Нет? Да? Бах, какая красивая. Прыгни. Ну, сейчас пойдем. О, Я уже его 2 раза. я окушочка поймал такого хозяйского. Куда? А. Не засовывается. Полный бак тут. Почти. Тут. Ну еще у дяди Вовы там засолка. А, вот пошел.